День семьи, любви и верности – один из самых молодых российских праздников, имеющий свои традиции и красивую историю, и год от года обретающий все больше популярность. Отмечают его в День памяти святых супругов Петра и Февронии, которых считают покровителями семьи и брака, а символом праздника считается ромашка. Маленькое солнце на моей ладошке, белая ромашка на зеленой ножке. В день Петра и Февронии желаем вам гармонии, любви, добра и ласки, чтоб жили вы как в сказке. И по такому случаю семью благополучию, любовной вам идиллии, всего и в изобилии. Праздничная дата была установлена с целью сохранения и укрепления семейных ценностей и традиций среди молодого поколения. Стоит отметить, что со стороны региональных и городских властей ведется большая работа по поддержке развитию Института семьи, материнства и детства. Многие семьи получают различные виды социальной поддержки, а лучшим из лучших вручается медаль за любовь и верность. В этом году три уваровские семьи, прожившие в браке более 25 лет и получившие известность крепостью семейных устоев, взаимной любовью и верностью, были удостоены высокой награды. Растет количество и молодых семей. Так, по данным отдела ЗАГС, в текущем году в Уварово уже заключено 65 браков, 4 из которых в День семьи, любви и верности. И пока новоиспеченным молодоженам еще предстоит разгадать рецепт счастливой семейной жизни, семья Фроловых, пришедшая на праздник и имеющая за плечами без малого полвека совместного брака, охотно делится секретами семейного благополучия. Мы вот с Николаем Ивановичем прожили 43 года. Ну, у нас какое? Терпение. Взаимопонимание. Да, взаимопонимание. Уважение. Я не знаю. Мы все прощаем. В общем, будешь прощать, значит, будет жить. Не будешь прощать, значит, жить никогда не будете. Любим друг друга. 16 лет я с ним. Крепкая семья, в которой царит любовь, верность и взаимопонимание – одна из главных составляющих современного общества. А счастливая семейная жизнь семьи Фроловых – лишь один из множества примеров для подражания молодому поколению. В день семьи, любви и верности, в память муромским святым, вы ромашки белоснежные. Ирина Пивоварова, Александр Трегубов, «Наш город».